Здравствуйте, народ. Взял квартиру на ремонт. Получается, двушка. Квартира как после стариков, получается, вторичка. Наследство получили люди. Решили полностью сделать капитальный ремонт. Сейчас покажу, в каком состоянии мы принимаем, потом как будем ремонтировать. Это у нас коридор. Такие квартиры очень много одинаковые. Получается, вот спальная, то есть там гостевая комната, тут кухня малюсенькие. Я просто не знаю, но они как-то, у них в этой квартире есть нумерация, они по нумерации можно понять. Это панельный дом, получается. Вот сейчас вот в таком состоянии. Все надо выкидывать, сортироваться, что-то оставить, что-то выкидывается полностью. Вот. Кто хочет ностальгии в СССР, тут все находится. Венгерские столы, стулья, мебель и так далее. Там получается вот телевизор, который я уж когда был маленький, такие телевизоры были. Диски, их миллиард штук. Вот они стопками стоят. Их я не знаю сколько количество тут дисков. Там даже компьютер вот эти, Pentium 1 и так далее. Тут очень много чего. Вот теперь постепенно попадаем. Вот шкаф. Тоже ностальгия с СССР. И спальная комната для кого-то. Детская комната, я бы сказал. Вот тут тоже самый бардак. Мне предстоит все собрать, выкинуть, что-то оставить. Тут самый ценный, вот от агрегат. Это пианино весом где-то 200 килограмм он весит. Вот он. Я снимаю для того, чтобы показать до и после. Мы всегда квартиры принимаем вот таким состоянием. Но иногда бывает, что-то люди перебирают, вкидывают, но часто попадается так. У нас вот кухня, советские технологии, советские, все там получается. Малюсенький кухня с газом получается. Микроволновка, сделана в СССР, наверное. Говорят, первую микроволновку, которую создали. Вот такой. Теперь туалет. Тут стояк треснутый. Вот. Новостройки, из-за этого стояка такой кипиш устроили. Тут стояк треснут, уже годами стоит. Никого не пугает. Работает-то работает. Не течет. Самое главное. Тут у нас ванная комната. Кто-то говорит, смеситель у меня, поставь-то ровный. Вот смеситель стоит. Скошено где-то сантиметров 5 минимум. Так люди пользуются.
открывается. Тут еще обычно идет закрыто, что ли. Закрыто. Получается, тут шкаф встроен. Вот такая квартира. Все приходится снести, двери, все это, вот эта ниша убирается, вот он сейчас, который идет, все убирается, делается современный ремонт. Я постепенно буду снимать и вкладывать, чтобы как можно вообразить такие квартиры. Сейчас идет как раз вынос, все, мусор, демонтаж. Вот эти перегородки тоже демонтируются наполовину и делается ниша для этого шкафа. Тут шкаф будет внутри, нет, не такой, коридор будет побольше. Здравствуйте, народ. Несколько месяцев назад взяли ремонт квартиру, которую примерно 50 лет назад последний раз делали ремонт. Сейчас закончили. Хочу просто показать до и после. До и... в каком состоянии было, я снимал. Просто еще не укладывал. Вот скоро буду монтировать и укладывать. Сейчас покажу, как оно было. То есть, как оно стало. Это у нас коридор. Такие квартиры очень популярны. Такие дома. Получается примерно 45 квадратов тут. Стены, кирпич. Желание заказчика. Сложная работа. Мы с ними справились. Батареи заменили. Тут вообще ужасная батарея была. Плитка. Мозаика на фартуке. Окна заменили, тут старые окна было вообще. Все проводки, сантехника полностью заменено. Трубы, канализация, провода, входная дверь. Поменяли, обрамление сделали такое красивое. Тут был шкаф ужасный. Шкаф убрали, вместо этого сделали на стиралку место. И щиток, который новый. Все, электрику тут заменено на несколько групп. Санузел. В начале видео я там вот тут стоял, рассказывал в доме демонтажа. Тут коридор был какой-то темный, заклеенный, какие-то обоями. Сейчас коридор стал очень светлый, как будто кажется слишком большой. Тут немножко стены сняли и сделали шкаф встроенный.
Ну, для шкафа место. В будущем будет шкаф. Это гостевая комната, которая была захламлена старой мебелью и кучей вещами. Теперь такая стала светлая, очень красивая. На полу лежит паркетная доска. Вот эта комната была изначально вообще невозможно ходить. С этого комнаты только осталось пианино, которое заказчики хотели ставить себе. Тут остальное все поменялось на новое. Батареи, окна, трубы, покрытие, стены и так далее.